Опачки. Опа, оп-оп-оп. Ну, звери довольны, солнышко светит, им хорошо. Тутик, тутик. Если кот виляет хвостом, то это значит, он злится. А если собачка виляет хвостом, значит, собачка радуется, но рычит и высунула язык. Покажи, как ты высунул язык. Что ты хочешь от меня? Ты хочешь опять ласки и нежности? Иди на солнышко. На солнышко он туда, иди. Иди сюда. Иди сюда. Иди на солнышко. Все. Я поглажу, ладно? Вот. Ты там было редко увидеть, в таком хорошем настроении. Но все равно немножко жмется. Но в то же время дает себя погладить. Смотрите, не рычит, не кусается. Стамбул, ты ко мне подобрел? М? Подобрел ко мне? Дай я тебя поцелую. Ну-ка, давай. Целуй папу. Тет, молодец. Подобоняет, конечно. Целуй папу. Целуй папу, давай. Целуй. Ну, ты молодец. Видите, какой он хороший стал? Что с тобой случилось? У тебя солнышко так действует, а? Прям поиграться ему надо, поиграться. Все, все какой, такой, игрунчик, игрунчик. Вот, все, все, смотрите, смотрите, как он. Все с рукой, смотри, играет, кусает, такой довольный весь. Радостный песик. Ой, какой еще. Все там все в хорошем настроении. Кот понесся. Ну, скажи всем ребятам, всем хорошего настроения, скажи, на выходных, да? Да? Как, такие все должны быть довольны, как я. Были злые или остались довольны. Вот оставались все такие хорошие и добрые. Еще раз, Алла, поцелуй. Целуй папу еще раз. Целуй папу, я сказал. Целуй папу. Целуй. Целуй. Молодец. Молодец. Все, ребята, давайте, пока.